Посудомоечная машина стала плохо мыть посуду. Давайте разберемся, в чем проблема. Открываем посудомоечную машину, достаем корзину, выдвигаем и обращаем внимание вот на этот импеллер. А точнее, смотреть нужно в отверстие. Остатки пищи забиваются, из-за этого плохо омывает. Прочищаем, то есть снимаем, промываем, прочищаем, ставим обратно. Также и на верхнем. Точно так же снимаем и прочищаем. Если было полезно, ставь лайк и подписывайся.